Если вас не ценят, не умоляйте о внимании. Если вас не слышат, не кричите громче. Не доказывайте свою значимость тем, кто ее не видит. Иногда лучший ответ – просто уйти. Не из обиды, не из слабости, а из уважения к себе. Те, кто вас действительно ценит, никогда не заставят вас чувствовать себя лишними.